Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Мы всегда слегка помяты. Руслан, как всегда, рекламирует бренд Dance Creative, а Алена всегда показывает на время, ведь вот-вот наступит час завтрака, на который мы не попадем, если не станцуем этот веселый, энергичный, великий и могучий обрядовый танец Dance Creative. И, наконец, еда. Вкусно? Тебе только бы и есть, да? Только бы и есть тебе. О. Что за осуждающие взгляды, радостно улыбку натянули и едим помидоры. А это Лаура, она вечно довольная. Даже странно, что она вечно довольная. Подозрительно вечно довольная. Чё, я не поняла, что не так? А потом у нас начинаются мастер-классы. Да нет, не эти, а настоящие, с настоящими гуру современного танца. Потанцевали, можно и поесть. Поели, можно и поспать. Поспали, можно и покупаться. Ну, как вы понимаете, график плотный. А потом... Keep our business on the low, low. I'm just trying to get you out the friend zone, 'cause you look even better than the photos. I can't find your house, send me the info. Driving through the gated residential, found out I was coming, sent your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. Во всем вы здесь могли заметить некоторую иронию, но ведь в ней и есть вся соль. Именно в этих нелепостях и кроется настоящая жизнь. В этих деталях мы и запомним Dance Creative.